Друзья, пока сразу человек только сейчас вот выключил я аппарат, даже не может ответить на телефон сейчас, потому что он в космическом костюме. Скажи, как ты себя чувствуешь? Отлично я себя чувствую. Отлично. Великолепно. Великолепно. Ощущения шикарные. Большое человеческое спасибо, Леонидович. Хорошо. Так, я сейчас тебя выключаю музыку, иначе YouTube зарубит, и тебя это самое, как бы это, снимаю с тебя с костюма. Угу.